Мне часто спрашивают, что ты подразумеваешь под словами завершенная работа Иисуса. Я знаю, что не все верующие сразу понимают, о чем я проповедую. Так как есть вещи, которым нас научили с самого начала нашего воцерковленного пути. Я часто фокусирую все внимание зрителей и слушателя на том, что Иисус сделал. Точнее, что произошло на кресте и последствия, произошедшего на нем. Если бы дьявол имел какую-то бы власть, мне пришлось бы с ним бороться. А ну что, подходи. Но я знаю, что у него власти нет. Если ты веришь в его силу и власть, то значит он тебя сумел обмануть. Пу -пу -пу. Мне даже нечего сделать, чтобы похвалиться над победой дьявола. Дьявол был поражен на кресте. Иисус не оставил ни сантиметра, ни миллиметра места для моего тщеславия. Да. Единственное, что я могу сделать, это смириться с его реальностью. Возможно, кто-то скажет, Паха, но я молился за больных, и они не исцелялись. Я молился за одержимых, и они не освобождались. Где же эта победа во Христе, о которой ты говоришь? Возможно, на мне нет помазания или какого-то дара Духа Святого. Мне нравится один отрывок из Библии. Иоанн сказал ему, Учитель, мы видели человека, изгоняющего бесов твоим именем, хотя он не один из нас. Что я хочу здесь показать? Будучи некрещенным Духом Святым, не рукоположенный апостолами, не принявший от какого-либо пророка помазания, еще в Ветхом Завете, в то время, когда на кресте еще не было искуплено все человечество, какой-то человек, не из круга избранных и посвященных, гонял влево и вправо бесов именем Иисуса Христа. Если это происходило во времена Ветхого Завета, то что должно происходить, когда Дух Святой излился на всех людей? Что-что? Бум должен произойти. в эти дни последние, говорит Бог, я излю Дух мой на всех людей. Многие до сих пор находятся в каком-то ожидании, ждут эти последние дни. Возможно, для многих это будет новостью. Эти дни пришли еще две тысячи лет назад. Что, серьезно? Да. Продолжай возлагать руки на больных и молиться за них. На днях наткнулся в интернете на такое инфо а, Хайди Бейкер. Перед тем, как она увидела первого прозревшего слепого, молила за десятки слепых и не видела никаких результатов. Несмотря на и неудачи, она проявляла свою веру. Сейчас в ее служении столько чудес, что воскрешению мертвых уже перестали удивляться. В скобочках написано, все начинается с малого. Еще раз повторю, продолжай возлагать руки на больных и молиться с них. И опять же, кто-то спросит: А что, Паха, у тебя все по маслу в жизни? Никаких препятствий и проблем? В своей жизни я сталкиваюсь с проблемами. И так как Бог живет во мне, а я в Нем, то я не переживаю, что эта проблема возьмет надо мной вверх. Потому что я живу в победе Иисуса Христа. А мы знаем, что для тех, кто любит Бога, кто был призван согласно Его замыслам, Он все обращает во благо. Я смирился под Его волю, и все, что в моей жизни происходит, вытекает из того, что я принял от Бога. Я не пытаюсь геройствовать, но мое хождение перед Богом для многих кажется геройством. Гляди, пошел герой. Как ни крути, всегда будут те, в ком живет Царство Небесное, и те, кто до сих пор в ожидании какого-то Царства Небесного. Мне кажется, это все потому, что многие сосредоточены не на победе Иисуса Христа, а на своем человеческом восприятии и понимании этой победы. Надеюсь, вы понимаете, о чем я говорю. С вами был Паха Чемпион. Я доверяю Богу. Точно. Я доверяю